Мне кажется, мое тело украли у меня, и в нем живет какая-то мысль, душа. Использовать не могу его для себя, хотя предназначена она только для меня. Кто проживает жизнь мою, решает действия судьбы, все делает не так, как я, решает всегда за меня. Желаю я пойти до солнца, она боится, не идет. Хочу пойти к звезде осветиться, она говорит, и так сойдет. Бриллиантами осыпать ноги, на них она оковы надевает. Душу, что во тьме светом излучает, она руками прикрывает. Я поняла, она противоречит, боится, жалостно живет. Мечтам моим всегда перечит, убью ее лучше за свой счет. Вернув свой храм себе, теперь я знаю, для чего мне нужен он. Для действенного осознания, чтобы теперь забыть свой сон. Проснувшись ото сна, мы понимаем, она трусливой не была. Через нее у себя мы время отнимаем, подлой воровкой она была. Храм теперь вернула я себе, солнце освещает его светом. Пока не нужны бриллианты мне, ты стань звездой, поклявшаяся обетом.